вечер, Наташа. Добрый вечер. Расскажите, пожалуйста, с каким официальным диагнозом вы обратились в исследовательский институт Кундалова? Перелом 6-7 шейного, кровоизлияние в спинной мозг, синдром Браун-Сикара, потом остальное я не помню, полное онемение, полный паралич. Каковы были перспективы? Никаких прогнозов на то, что я никогда не буду ходить, всегда буду лежать. Растения. До того, как вы попали в исследовательский институт Кундалова, в каких клиниках или медицинских учреждениях вы проходили лечение? После травмы я, как правило, была 4 месяца дома, но постоянно зарядка, массажисты. Потом я попала в один реабилитационный центр, там тоже были только физические упражнения. Потом я была в Крыму, в Ялте, 3 месяца, там тоже физкультура. И в марте этого года я была в Гуляне. На тот момент ваше физическое состояние? Я ходила с палочкой очень плохо. Скажите, пожалуйста, откуда вы узнали о исследовательском институте Кундалова? Чисто случайно. Историю жизни рассказывать, наверное, не надо. Очень спонтанно привело меня сюда, наверное, что-то с неба. Очень сильно хотелось что-то поменять. И так сложились обстоятельства. Совсем случайно, но я не знаю, это какое-то чудо, наверное. Я летела в Пекин. И так, по-моему, попала. Сколько раз вы были в Кундалове? Это второй раз. Какова была продолжительность исследовательской программы? Первый раз я была с 20 сентября по 18 октября. Очень долго мы с ментаном дрались, чтобы что-то пробить у меня. 2 недели. Потом остались еще на неделю. И у нас очень-очень тяжело первый этап шел. Какие были изменения? 2 недели. Спастика появилась очень сильная. Ну, я была в состоянии было такое спокойное, как вам сказать. Потом на 3-й неделе что-то начало меняться. И с этим меня отправили домой. Дома я побыла 1,5 месяца и решила, что мне хватит спать. Там у меня я упала в полную спячку. Просыпалась, засыпала, просыпалась и засыпала. И так было 1,5 месяца. Я никуда не ходила, сидела дома, просто спала. Я приходили, трусили, качнись. Сюда я приехала уже, ого! И с первого дня, как мы с ментаном начали лечение, мы начали бегать по Кундавелю. Без палок, без ничего. Как-то пошло вот так. Там стояло все на нуле. Не было сдвигов. А сейчас вот так. 10 дней, ну как 10 дней, первую неделю я еще тут так, кое-как. А потом начала гулять по Пекину без палочки, без ничего. Все китайцы удивляются, никто не верит. Что такое происходит? В первый раз, когда приехали, вы находились 2 недели, но не было результата. Было разочарование? Нет. Я знала, что результат будет. Хорошо. Опишите, пожалуйста, своими словами, как проходило лечение и какие у вас при этом были ощущения. То есть вот для людей, которые никогда не были, не знают, что это такое. Самое главное, ничего не бояться. Ощущение спокойствия. Тихо расслабляешься, слушаешь, что тебе говорят. Ощущение какого-то тепла, что тебе хотят все помочь, потому что очень хорошая атмосфера. Какие результаты достигнете на сегодняшний день? Очень большие. Очень большие результаты. Бегать я начала. Просто бегать. Нога у меня чувствительность пошла. А вы могли встать? Могли, не только встать, а походить можно. То, что мы не ходили, то, что было. А сейчас мы ходим, гуляем, все у нас прекрасно. Рука у меня вообще была никакая. Кстати, сюда ехала, я не могла запомнить в самолете декларацию. Тут я попала, случайно на лекции к менталу, написала вот такой конспект. Сама себе поразилась и удивилась. Чувствительность в пальцах появилась. Я уже говорила, что я в следующий раз приеду и буду танцевать. Так что я знаю, что все будет хорошо. Я уверена в этом. С каким чувством вы уезжаете?
Ой, не хочу. Сейчас еду, потому что Новый год, Рождество. Надо быть дома с семьей. Но я скоро приеду, потому что точку ставить еще рано. А что бы вы хотели пожелать сотрудникам института? Чтобы они оставались такими, какими они есть. Каждый день, когда я ложусь на тот топчан, на ту кушетку, я говорю: Боженька, помоги, дай здоровья, силы всем сотрудникам, которые тут работают, которые помогают, дай им силы помогать всем людям, которые сюда попадают. Всем очень хорошие, вообще очень позитивный персонал, очень приятно тут находиться, все ментам, Марковна, все, что тут работают, большое им спасибо. Спасибо, Наташа. От института мы хотели бы вам пожелать крепкого, богатого Обязательно, здоровья. все принимаем. И приезжайте к нам в гости. В гости вы к нам, мы к вам, так что в любое время дня и ночи мы к вам открыты.